Я наоборот сделал так, чтобы отсюда. Ну, здравствуйте, наши подписчики. Я сегодня в такой интересной бандане, чтобы голову не напекло. В общем, у нас сегодня, мы берем интервью сегодня у костра. В прошлом походе на Белуху не удалось взять у него интервью. Получилось так, что мы быстро ушли. И места уже не было, где его снимать. Поэтому в этом походе мы снимем у него поход и Белуху, ну и нынешний поход. Так, здорово, Костер. Всем привет. Ну, начнем с самого первого, потому что наши подписчики, может быть, не знают, но Костер у нас является ветераном-основателем клуба. Причем таким ветераном и таким основателем, что прямо уж очень давно. Скажи, какой твой был самый первый поход? Значит, как сейчас помню. Был это 2007 год. В 2007 году мы собрались с друзьями. Князь, Золотой, наш друг, и я. И пошли. Втроем же мы были? Или подожди, Апостол был с нами? Не, Флэша не был, вроде Апостол был с нами. Ну, короче, кто-то нас еще четвертый фотографировал, четко помню. Потому что мы втроем стоим. Это был зимой, это был зимний поход, 100-километровый. Мы его прошли полностью. Вот уже 7-е сутки. Мы бродим по этому бездонной белой пустыне. Посмотрите на нее. Все устали. Хотят есть. Снег уже не утоляет жажду. Люди сходят с ума. Уходят куда-то вдаль. Нас было 10. Сейчас уже 6. Видите, они убегают. Люди прям убегают. Значит, и мороз, помню, был жуткий, холодно было. Часов. А мне кажется, 14. Слушай, мне кажется, 14. Я всегда записывал, после записи у меня как 4 часов мы дошли. 80 километров. Таким способом сильный Бог решил доказать свою любовь и преданность избранницам. В полночь мужчины вышли из села Шаринска и только к обеду добрались до Вознесенки. Путешественники рассказали, что за весь путь сделали всего один привал и отказались от курения. Чтобы отдохнуть, они карабкались на гору. Так, по их словам, скрывалось второе дыхание. Замечательно, что их девушки были против похода и постоянно звонили им на мобильные телефоны, но убедить молодых людей отказаться от затеи было невозможно. Ну, пишет, как, не замерз, не устал. Может на машину, на автобус и доехать. Нет, конечно. Должна быть сила воли какая-то, чтобы дойти и доказать, что может, и не сдастся. 14 часов. Но, возможно, я путаюсь с другим походом, потому что мы этот же маршрут проходили еще не единожды. Ее тоже проходили, но, может быть, в следующий раз мы прошли за 14, а это был за 16. Возможно, не буду спорить. Первый. Второй. Вот. Это был самый первый поход. В 2007 году. Тогда мы и основали клуб наш. Клуб путешественников имени Челюскина. Но ты говоришь о походе именно в клубе имени Челюскина. А до клуба имени Челюскина у тебя походы были? Они начались у меня с самого раннего детства, можно сказать. Это, конечно, тяжело за походами. Это были, скорее всего, выходы за населенный пункт. Но мне тогда было, может, лет 6-7 где-то было так вот. Ну да, где-то в этом возрасте. То есть мы уже с пацанами ходили за поселение, брали с собой какие-то приколюхи, жгли костер, естественно, это традиция, это без никуда. Мы, может, за этим даже и шли, чтобы костер пожечь. Вот. Но это были без ночевки, это были так выходы, скажем так, на несколько часов. Мы жили в тундре, и вот мы в тундру выходили, ягоду ели, ну это всегда были походы летние. Вот это было, конечно, оттуда, может, все и пошло, все тяга к путешествиям, приключениям, походам. Понятно. Я забыл одну вещь сказать. Мы находимся сейчас на тропе к горе Казбек. Позади нас ледник Маили.
Сзади нас чуть-чуть может видно, чуть-чуть может нет. Горячие кармадонские ванны верхние. Радонский, кармадонский, да. Ну и, соответственно, оператор у нас просто телефон. Итак, Привет, телефон. вернемся к походам. Можешь ли ты сказать подписчикам, что тебя тянет к походам? Почему ты начал этим заниматься? Почему не бросил? Расскажи. Хотел сказать, что не могу. Потому что это тяжело как-то. Почему из года в год ты до сих пор ходишь в походы? Тяжело это рассказать. Наверное, все-таки, во-первых, самое главное, это интересно. Это интересно. Это борьба с собой, преодоление себя, своих возможностей, ты свои возможности просто ты их расширяешь, что ли, скажем так, проверка себя, свою стойкость, мужественность, свою выносливость. Когда уже ты идти не можешь, а идти надо, и ты идешь, хотя сам себе говоришь, вот еще немножко пройду, и остановлюсь, передохну. Нет, идешь, и вот так говоришь, вот еще немножко, и в итоге проходишь весь путь. Вот. А еще, наверное, очень сильно влияет побег от цивилизации, побег от реальности, от реальности вот этой, которая мне не шибко нравится, что дом, семья, работа, дом, семья, работа. Она так, честно говоря, заколебывает, что хочется туда, где ты свободен, можно сказать, даже в полной мере. Ты независим, ты сам себе хозяин, наедине с природой. В общем, а вообще, конечно, тяжело это как-то выразить более четко, как-то более... Это тяга, она как-то внутренняя и порой даже необъяснимая. Ты говоришь вот о тяжести походов. Расскажи про самый свой тяжелый поход. Тяжело выделить какой сам тяжелый, потому что я скажу так. Легких походов, не бывает. Их просто не бывает. Каждый поход тяжел по-своему. И если бы ты задал вопрос, какой был самый легкий поход, я бы еще как-то, может быть, самый тяжелый поход выделить как-то. Я попытаюсь, конечно. Сразу это нужно определить критерии, да. Допустим, сразу сказать, что зимние походы не тяжелее летних. То есть уже мы переходим только на зимние походы. Зимние походы, опять же, где? По горам, по равнине. Вот тоже это по горам, конечно, уже тяжелее, чем по равнине. Хотя по равнине там ветра сумасшедшие, опять же, морозы. В горах как-то, может быть, полегче, потому что ты постоянно ползешь, ты все-таки напрягаешься, и ты тепло в тебе больше, чем на равнине. Но я вспоминаю один поход. Вот почему-то мне он больше, наверное, всех запомнился. Это был, опять же, 100-километровый поход, когда мы шли по трассе зимой всю ночь. Был лютый холод, страшный мороз был. И мы шли, мы, помню, остановились на привал. И на этом привале мы просидели, наверное, около часа. И мы костер зажгли, мы отогрелись. Куртки наши размокли. И когда мы поняли, что надо идти, иначе мы просто уснем, и мы так до утра и проспим в этом сугробе, в лесу. Надо идти, мы вышли. И ветер был страшный, морозный. И вся наша одежда стала колом. Она вся заморозилась, просто лед сплошной. А ведь она еще легче продувается. И мы шли под этим пронзительным ветром. Весь оставшийся путь. Это было жестко. Мы, конечно, все прошли, до конца прошли, но это было жесть. Вот это я помню. Это было, да, тяжело. Это было непросто. Но это удавшийся поход. А вопрос такой, был ли у тебя поход неудавшийся? Или какой ты поход считаешь неудавшимся? Были. К сожалению, такие тоже были. И даже и не один. Я эти походы называю экстрим-походы. Это экстрим-походы, где ты должен за короткий промежуток времени пройти максимум расстояния.
это в основном были зимние походы, в основном, опять же. Но были летние, когда тоже, когда... И я в основном виню то, что почему мы не прошли до конца, весь путь пешком до конца, а в основном остаток пути мы проезжали на автомобиле. Я виню в основном, конечно, себя, в первую очередь себя, что дал слабину. Дал слабину, опять же, глядя на своих сотоварищей, которые со мной шли, что все уставшие. Было такое, что даже слезы были. Было такое, слезы были, уставшие. И, может быть, глядя на них, и как-то, ну, в общем, не хватило жесткости, что нужно дойти, нужно сказать, что нет, идем. В походе вот очень важно проявлять, ну, конечно, в нужные моменты проявлять жесткость. Что когда ты видишь, человек начинает паниковать, начинает расслабляться, ты должен дать ему, грубо говоря, втык, пенделя такого, причем и порой даже физического. Ну, конечно, словесного в большей степени, но иногда бывает, что и физически нужно дать пощечину, чтобы человек пришел в себя, чтобы отбросить все. Тут мотивация очень важна, словесная, как говорится, замотивировать человека, чтобы он отбросил все дурацкие ненужные мысли, что слово «не могу» его просто не существует в данный момент. Да вообще, в принципе, что есть слово «могу» и есть слово «надо». Это самое главное. И все, и тогда поход состоится на 100%. Переходим к альпинистским походам. В каком году ты первый раз зашел на гору? Я считаю, это... столбы, скалы. Я считаю, что все-таки... ну столбы, да, столбы тоже, но... Тогда столбы, на столбах, это был, наверное, 2001 год. Я тогда учился в Катуге, в авиационном колледже. И мы с пацанами пошли, ну, все приезжие, и столбы, красноярские столбы, что интересно же. И мы пошли на столбы. Мы забрались, помню, на какой-то столб, не помню на какой, то ли на первый, то ли вообще это такмак был. Вот, это был первый. А вообще, вот если серьезно, такой более-менее серьезную гору взять, это все-таки Дивногорские скалы, я считаю. Потому что там уже более сложность, там опасность, и было очень много приключений, где жизнь и смерть, они стояли очень рядом. Прям там настолько рядом что было, что я, помню, залез в карман в скале и вылезти не мог никак. И только при помощи с помощью своих сотоварищей, друзей, которые вытащили меня с помощью веревки, вот я сейчас даю интервью. А если бы не они, то есть, ну, могло бы все кончиться плачевно. Эти горы, это было, наверное, 2007 год, да, скорее всего. 2007-2008 год, скорее всего, вот так вот. Поход по Дивногорским скалам. Вопрос, опять-таки, про скалы. Какой тебе поход больше нравится? Пеший, скальный, альпинистский? Вот, никогда об этом не задумывался. У меня, если поход куда-то есть, передо мной просто есть задача, нужно идти, а нравится, не нравится, как-то я даже никогда не задумывался. То есть мне походы все нравятся. И пешие, и по скалам лазить. Опять же, тут нужно какой-то критерий определить. Ну, если внутреннее чувство брать, то, наверное, скалы, потому что они интереснее. То есть вот, там больше адреналина. А мне адреналин все-таки превалирует. То есть где ты больше получаешь адреналина, тем мне больше походу это нравится. Но опять адреналин бывает и на равнине. Опять же, как вот говорю, что был мороз, лютый ветер, холодный, а идти надо ночью. Тоже своего рода адреналин. Причем такой не слабый. По скалам все-таки скалы. И пещеры. И сплавы. Понятно, короче, все. Вот тут будет такая ссылочка на канал Костра. Он в течение 5 лет занимался автостопом. И этот автостоп в основном... Ну да, в общем, автостоп сопровождался большим преодолением путей пешим. Расскажи в 2 словах, потому что это будет долго. В каких территориях России ты побывал? Значит, был на крайнем севере, за полярным кругом был. Город. Это не город, это был поселок Тазовский. Он за полярным кругом находится. Потом Магадан. Западной Сибири. Самая крайняя северная точка, я считаю, это был Магадан.
Магадан, скорее всего. Хотя потом я еще севернее был, это я пытался попасть на Чукотку и попал только до Кубаки. Это тоже такой населенный пункт. Дальше даже не смог, потому что не было дороги. Самая южная точка нашей страны это Дербент, Кавказ. Самая западная точка это, я считаю, наверное, все-таки либо Мариуполь, либо Лисичанск. Это Лисичанская, Луганская область. Мариуполь, Донецкая. Ну и все, вот. Были планы, конечно, побывать в Карелии. В Карелии я планировал в Карелии, но все мои планы нарушила семейная жизнь, супружество. Хорошо, в продолжение этого вопроса. Повидал всю Россию, за исключением некоторых частей Карелии, Владивостока. Скажи, в какой части России тебе именно больше всего понравилось? Это будет странно звучать, но север. Именно север. Я был на севере в лютые морозы, в холода, зимой. Ну, потому что там туда только можно по зимнику пройти. Есть север или какой-то конкретный север? Да я думаю, весь, наверное. Все-таки весь. Потому что я жил на Чукотке, я был в Магадане, я был за полярным кругом. В Сургут, Салихард, Лабытнанги, Ямал, Таймыр. Таймыр это север, юг красиво, здорово, но не мое. Слишком жарко, слишком жарко. Я все-таки северный человек. Я родился в Магадане, ну в Анадыре, Магаданской области. Поэтому так. Короткий вопрос. В какую территорию ты хотел бы вернуться снова? Вернуться, не жить, а просто вернуться посмотреть. А тут парадокс. Не на север, а в Дербент. Ну и потому что там все-таки это море. А в море все-таки я не сумел в Каспии покупаться. Да и в Черном я тоже как-то только рукой. Ну, было время такое, что апрель месяц, и как-то я не рискнул. Все-таки в автопустом, когда путешествуешь, нельзя болеть. Вообще, когда путешествуешь, нельзя болеть. Поэтому тут нужно быть осторожным. Нужно прислушаться к своему организму. Вот. Ну, в Дербенте, потому что там необычно. Как будто отдельная другая страна, другая вообще планета. Прикольно там. Длинное у нас интервью получается, но что поделать? Может быть, разобьем на две части. Перейдем к прошлому году. Гора Белуха. Как ты решился на нее пойти, если нет альпинистского опыта? О, это с удовольствием. Причем долго не раздумывая. Прям Белуха это, ну как символ сказать, что ли, символ высоты Сибири. Что это, блин. Я много не слышал, во-первых. Много не слышал, у нас там друг рядом живет, рядом с Белухой, можно сказать, в Бийске. И это он много рассказывал про нее. Вот. А среди моих знакомых, друзей, никто на нее не восходил. Ну вот это хорошая группа собралась, и поэтому решил себя попробовать в этом. И довольно-таки успешно. Единственное, что я там телефон свой потерял, хороший телефон на Android, где я снимал все путешествие, причем на Актру, на Белуху, и телефон улетел в пропасть. Вот это единственная потеря такая сильная, серьезная. А так вообще здорово, классно. Ну, про группу мы поговорим чуть попозже. Что понравилось и какая трудность была именно в путешествии на Белуху? Понравилась сама Белуха, сам переход, вот, начиная с томских стоянок, перевал Делане, пик Делане, пик Дан, так сказать, пик Делане, ну и сама Белуха. Вот сам переход, он был опасный, и в этом вот был самый классный, самое здоровское было для меня. А самое что? Самое тяжелое, что показалось? Тяжелое? Ну вот начало от 3 берез, 20 километров, где мы шли до озера Акем. Вот это было, конечно, тяжеловато. Потом как-то нормально. Но вот это был самый долгий переход, такой длинный, скучный, нудный.
но идти надо, и вот это было самое тяжелое, морально тяжелое. Ну, теперь про группу. Как ты считаешь, важна ли комфортность в группе, психологическая составляющая? Вообще, важна ли группа в походе? Ну, это естественно, это на 100%. Группа очень важна, с кем ты идешь, чтобы у тебя были симпатичные люди, конечно, чтобы тебе самому было комфортно, и им с тобой было комфортно. Конечно, важно, очень важно. Да. Доверяешь ли ты в группе людям в свою жизнь? Смотря какая группа, опять же, не всем здесь можешь доверять. Доверяешь кому? Опытным, конечно, доверяешь. Братану, в первую очередь. Вот. Допустим, кто сейчас с нами идет, пацанам, всем доверяю, потому что это друзья, уже долгие друзья, мы долго дружим вместе, и поэтому я очень сильно сомневаюсь, что если будет какая-то опасность сильная, меня бросят, я на 100% уверен, что меня не бросят. Вот. Так же, как и я никого не брошу. Ну, я в этом уверен. Какие дурацкие мысли мне иногда приходили в голову. Я бы еще думал, что, допустим, идем, и братан срывается и летит вниз. И я вот без малейшего раздумья думаю, что делать? Я без малейшего раздумья думаю, я просто за ним вниз полечу, просто, чтобы поймать его и зацепиться рукой за скалу. Тут мне вот постоянно эта картина в голове. Вот что то есть я не буду думать, братан, я так не буду, я просто за ним вниз полечу и все. Вот так вот, не знаю почему. Гендерный вопрос. Как ты относишься в серьезных горах, в сложных маршрутах к девушкам, которые идут рядом с тобой? Хороший вопрос. Хотя я о нем никогда не задумывался. Да нормально отношусь. Я нормально отношусь по одной простой причине, потому что я не вижу какой-то заковыки в этом вопросе, ну, в этом деле, что вот рядом со мной идет девушка. То есть я себя позиционирую так, что в любом случае я буду ее спасать, я буду ее вытаскивать. Скажу так, не девушка, а альпинистка. Альпинистка. Ну, тут не меняется. Судьи. Я так же самое думаю, что всегда я буду как бы, старше, инициативнее, главнее, что я буду ее, в общем, выручать. Да? То есть, как бы я себя уже ставлю в такую роль, что я должен за ней заботиться. В любом случае. Поэтому это как данность. Все. Ты был на кру в связке с Ясей и Соней. Скажи, ты доверял им, смотрел ли ты на их опыт и доверял ли ты свое здоровье, жизнь их рукам, их страховкам? Такое было. Опять же, необходимость было. Да, меня страховала Соня. Я, если не помню, не страховала, но Соня страховала. Честно сказать, как бы ты понимаешь, тебя страхуют, но в большей степени ты, конечно, полагаешься на свои силы. То есть, тут не из-за того, что тебя страхует девушка. Меня даже если бы братан страховал, все равно бы я полагался больше на себя, чтобы, опять же, чтобы не сорваться, ты как бы, ты... Вдвоем не улететь. Да, чтобы вдвоем не улететь, ты как бы, ты принимаешь все меры предосторожности, ты цепляешься так, чтобы не сорваться. И также и с девчонками, в принципе, тут нет для меня какого-то разграничения, каких-то приоритетов. Отлично. Хороший ответ. Нет гендерного разделения у тебя. Хорошо. Сможешь ли ты описать свои эмоции и чувства по достижению белухи, вершины? Эмоции... как-то было круто, конечно, что ты взошел, что ты это сделал. Но нет у меня такого, что прям вот, знаете, что прям ты сделал что-то великое. Нет, ты великое ничего не сделал. Ничего великого ты не сделал, ничего значимого ты не сделал. Это, скорее всего, это похоже на галочку. Что я здесь был, что я это сделал.
Ну, я не придаю этому большого значения. Поднялась? Ну, если поднялась, то не намного. Потому что в основном у меня бы самооценка поднялась бы, если бы я сделал революцию. Да, поднялась бы. А то, что я зашел на гору, нет, это галочка. Для меня это галочка все-таки, в большей степени это галочка. Что я это сделал, что я смог, что... Я, кстати, не думаю, что я лучше других в этом плане. Нет, не думаю, нисколько не думаю. Нет у меня такого, что вот я вот зашел, они не зашли, и я круче. Вообще нету. Даже вот только сейчас об этом говорю и об этом думаю, а так нет таких мыслей. Вопрос был немножко другой. Испытал ли ты радость? Не, ну безусловно, радость, конечно, безусловно была. Естественно, чувствую, такой путь пройти, тяжелый путь пройти. Радость, конечно, она безусловно есть, в любом случае. Даже когда ты поднялся на перевал Делане, казалось бы, уже радость, потому что там, прежде чем подняться, там, знаете, да, 300 метров вертикальный, можно сказать, просто ледяная стена, да, ты по ней, конечно, радость в любом случае есть. Конечно. Вопрос для незнающих подписчиков, которые говорят, что скалы везде одинаковые, лед везде одинаковый, смысл в этом во всем. Есть ли разность в скалах, есть ли разность в горах? Конечно, есть. Конечно, есть. И так говорят только те, кто не был в горах, на скалах. В чем разница Кавказа и Алтая? Ну вот, первое, что я как бы определил для себя, здесь горы более, по крайней мере, вот на первый взгляд, что я увидел, они более какие-то растительные, больше растительности на горах, чем на Алтае, в скалах. Вот это я вот как бы, первое, что мне мысль как бы возникла, мелькнула. А пока я еще на горах самих не был на Кавказе, поэтому еще тяжело мне сравнивать. А допустим, вот с другими горами, те же самые Ергаки или Диногорские скалы, ну, что там камни, ну, сложности разные, да и тропы разные, потому что, допустим, где-то идешь по хребту, где-то по хребту тебе не приходится, где-то приходится идти вертикально залазить по скалам, по сыпучести. Ну, опять же, это и там может быть. Ну, как-то мне кажется, все равно разные. И да даже шапки ледяные, то разные бывают. Такой вопрос. Есть ли у тебя, ну вот ты все-таки в походы ходишь с детства, есть ли у тебя какой-то путешественник любимый, с которого можно брать пример или который ты чаще всего, так сказать, о нем читаешь, смотришь, интересуешься? Какой-то путешественник, ну не то чтобы идол, не то чтобы кумир, а какой-то, любимый путешественник, в общем. Я очень сильно уважаю Пржевальского. Семенова Тяньшанского, Николая Николаевича Миклуха-Маклай, Петр Петрович Семен Тяньшанский, Николай Николаевич Миклуха-Маклай и, если не ошибаюсь, Николай Михайлович Пржевальский. Это были люди, это были величины. Это наши, отечественные. Ну а из зарубежных, наверное, в первую очередь меня выступает Тур Хейердал. Прям вот это был, я считаю, великий человек. Прям и он большой вклад сделал в науку, в географию, этнологию. Там он много чего написал. Книгу написал. Да и не одну, я думаю, написал книгу. Ну, по крайней мере, одну точно написал, я знаю. И... ну еще Конюхов тоже. Конюхова я тоже уважаю за его смелость. За его смелость. В первую очередь я путешественник уважаю за смелость. Да и вообще всех людей я уважаю за смелость. А путешественников, да, вот в первую очередь, потому что они делают такие вещи. И порой в одиночку. Вот. Ну скажи, вот они уже сделали такие великие маршруты, другие там альпинисты сходили на горы. Почему люди... Балакова можно выделить еще. Братьев Балаковых. Почему некоторые люди не стараются, или, как сказать, идут по протоптанным тропам, заходят на уже покоренные вершины,
а не ходят новые маршруты первопроходные? Хороший вопрос. И я об этом часто задумывался. Думал. И себя к тому настраиваю, чтобы именно вот ходить в походы и сходить на вершины не по протоптанным. И такие люди, кстати, были путешественники, которые выбирали погодные условия самые худшие, выбирали самые сложные маршруты, которые еще даже не пройденные, и их как говорится, совершали, проходили по эти пути. Вот это считаю вообще круто. Вот это считаю. А по протоптам почему ходят люди? Потому что, ну, во-первых, это туристы. Это туристы, которым нужно, вот у них, опять же, да, опыт набраться и просто зайти на гору, и то вот я там был. А это ну, немножко не то. Это в этом нет особого, скажем, опять же, это опять почему-то получается рамки временные, определенные люди в них как бы должны встроиться, чтобы пройти, потому что опять же работа, прочее. Временные рамки, лень она безусловно есть. Это же новый маршрут проложить, это столько времени понадобится, сколько сил затрачено должно быть. Это просто это невероятно. Поэтому это тяжело. А зачем идти по тяжелому пути, когда есть попроще? Вот. Так, поэтому так. Ну, наверное, будем подходить к заключению интервью. Вопрос такой бытовой, наверное. Если будет у тебя работа, которая не позволит тебе ходить в походы, в горы, бросишь ли ты эту работу или будешь как-то искать компромиссы, чтобы все-таки выбираться в походы? Насколько они тебе важны в жизни? Ну, взять, допустим, этот поход. Я работаю на стройке, и я просто своему работодателю поставил, как бы перед фактом поставил, что я просто уезжаю на 3 недели, и как бы ты меня не ищи. Я поехал в горы, и как бы и все. То есть, тут, если бы он сказал увольняйся, да ради бога, как бы тут цена вопроса только что. Если, допустим, работа была такая дорогостоящая, высокооплачиваемая, тут я бы еще подумал, конечно. Но опять же, тут приоритеты, наверное, все-таки жизнь пройти надо интересно жизнь пройти, надо интересно прожить жизнь, ярко. Ну, как-то эта жизнь дается один раз, и как-то прожить ее всю жизнь на работе, вкалывая на работе, это слишком убого, это слишком скучно, это настолько примитивно, настолько серо. И так я знаю, так многие люди живут, так большинство людей живет. И мне их очень жалко. Прям до слез жалко. Ну, каждый сам выбирает свой путь. Ну и последний вопрос. Что ты пожелаешь себе в будущем? Куда бы я хотел еще пойти, да? Нет, что ты пожелаешь себе в будущем? Удачно жениться. Ну давайте пожелаем Костру удачно жениться. Давай, братан. Спасибо тебе. Всем привет. Пока.